Ну с вами я опять, Карина. Я буду играть в Барби и также с куклой Анной и Барбиным пупсиком ребеночком. Давайте играть. Ой, Анна, мне не кажется, как-то холодно в доме. М -м, да, мне тоже кажется. Может, запалить свечку, чтобы было теплее? Давай. Так, все, малыша уложила спать. Можно идти искать зажалку. А, вот, все, она вот зажигалка, можно идти зажигать. Так, все, свечку зажгла. Вот сюда положу зажигалку. Ой, сразу же потеплело. Да. Ой, мне кажется, или там наш малыш на мусоре в комнате. Мне кажется, или там все разбросано и грязно все. Надо пойду тихонько поубирать. Если там грязно и все разбросано, давай идти, баби. Ой, да, как я знала, полный беспорядок. Малыш спит, хорошо. Главное, что он спит, а я сейчас буду убирать. Вот так вот, она такая тяжелая. Ой, боже мой, какой ужас! Туда упала наша новая, наша картина. Дин-дон, дин-дон. Ну хорошо, что я заказала новую. О, вот и доставочка пришла. Ха -ха. Замечательно. Отлично. Хорошая картина. О, и влазит это. Так, пойдем уже да убираем. Еще чуть-чуть осталось. Совсем немного. Еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Ну вот, у малыша все чисто. Ура. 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 Мы все устали. Сейчас я его лучше укрою. Вот, я его лучше укрыла. И, наверное, уже будем с тобой спать. Стать, Карина. Что да? А когда у нас будет своя ванная? Скоро я ее организую. Сделай. Угу, мы ждем. Ой, я уже, наверное, буду ложиться. Давай. Вот, я делаю свою ночнушку, и можно уже ложиться.